где Сережа? Позови Леона, он забыл свой комплексов. Да он не, он, он не забыл, он забыл. Не волнуйся. Лежат, и он, и он. Слушай, я не знаю, забыла, как это застегивается. Ну, как оно застегивается. Где Галя Зекрат? Идите в зал. Вот-вот, а, Слушай, Юль, ты не знаешь, почему? Да. Вот я когда то снимала.

Ближе ко мені, он... Юля, Юля, скільки тут кадрів? Я спішив дуже, тому що е... хотів бути при... при події. Ось вона. Да. Е... Я не буду багато розказувати, тому усім все відомо. Її, Образ людський, жіночий, професійний. Все вас навіть дуже. Я хочу вашого віку бажати, Юрій, такого жіночого щастя. Хочу їх бажати успіхів тут у нас, наші користь для себе, щоб вона була здорова, щоб її сім'я була здорова, щоб її вили всі так, як до сих пір, і до довгі роки. Вам не вас питаєте. Сразу приступаем. Можно перевозить? О, так тут декорации. Обивка а стула, признается? Первым номером нашей программы прозвучит итальянская народная песня, которая называется очень просто. Donna bella, donna capitane,

чтобы на работе выйдет всем примером партии эту Юля, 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 Жюльета, для тебя поем мы песню эту, Юля, Юля, Курс даёшь ребенку Прямо из детсада и в саркону. Мужу ну, ты покорно, ласково, проворно В день его зарплаты, о, Аллах Акбар! Юля, Юля, Юлия, Джульетта, Красивой, радостной, счастливой Пусть тебя удача не покинет Чаще улыбайся, пой и улыбайся Не спеши садиться, парички вязать Юля, Юля, Юлия, Джульетта Для тебя поем мы песню эту Юля, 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 В заключении, предлагаем вашему вниманию инсценировку бессмертной комедии Девеги Лоппе «Собака на сцене». Действующие лица. Графиня Индиана, всем вам известная. Дезодора, ее секретарь. Триста, его секретарь. Финальная сцена. oh <laughs> О Божество! Царица света! О Афродита! О Диана! Мы не мог дождаться я рассвета, чтоб вас увидеть, Диана! Целую ноги вашей чести, я к вам и грябой из костей. Отняться потоки грубой лести, оставьте лучше их я, может, выгляжу сегодня плохо. О, вы прекрасны, как дома. Я эту ночь спала прескверно. Вернее, я вовсе не спала я. А что случилось? А, знаю, знаю. Читали вы мои сыны. Одна компания хмельная. Всю ночь гуляла до Сначала водку запивали вином, потом кого-то били, потом за пивом посылали, потом запели, закусили, потом Дубовского искали. Не знаю, но скажите мне вот это Возможно, праздник будет скоро, или уж прошел, а мы забыли. Вчера народ гулял до сла, но Пасха будто бы прошла, не так ли не до О, еще до выборов, сеньор. Ну, июнь особо не отмечен. Я помню Рождество предтечи потом готовится пора святого Павла и Петра, потом, нет, тут не уверен я, а день шахтера, mm -hmm. Илья природ, преображение, и я пророк в преображении и в успели, и от ее же Рождества и покрова. Но это вроде бы не скоро. Так что ж гуляем? О, день шахтера! Все здесь загадочно и странно. Давайте спросим у Дриста. Он книгачей, праздника знает. Дриста, иди сюда, мерзавец. Ночь напролет дома покинул, Ревет под окнами моими Толпа них простолюдинов. Я насчитала семь готовых И три подвыпивших девиц. С днем рождения! Чей? Че? Ну как там было не на напиться? Гостей пришло Но ну, отвечает скорее. Все запорожье. <laughs> Весь Неаполь гулял на этом юбилее. Там Юле песню исполняет. А -а -а. Ты помнишь текст? can Большое вам спасибо, большое. Я просто счастлива в этот день. И в этом году исполняется пять лет, как я работаю в Думке. В принципе, тоже такая двойная знаменательная дата. А теперь я прошу, как говорится, выпить на мое здоровье компота. А? Я еще хочу как мама добавить.